Доброго времени суток, дорогие друзья. Значит, хотел я, хочу я снять тест вот этого повышающего преобразователя. Подготовил такой вот стенд, блок питания, автомат здесь вот, такой клеммник, амперметр, вольтметр, электронная нагрузка. И значит, что заметил я такую одну особенность. Начинаю вот выкручивать ток. И на определенном моменте происходит вот такое. То есть вольтметр у нас, даже вольт-амперметр у нас начинает выделываться. Вот. Ну, я, конечно, догадываюсь, это из-за того, что он импульсный, и у него там на выходе какой-то, видимо, сигнал непонятный. Вот. Значит, не знаю, нужны аналоговые приборы. Аналоговый вольтметр, аналоговый амперметр. Но я подозреваю, что не получится у нас дешево достать такие. Ну, будем что-нибудь думать. Вот, пока что такое вот немного вступительное видео. Надеюсь, что завтра удастся что-нибудь снять полноценное. А пока так. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока.